Звичайно, самое наверхлвешее – это голденин виза. Что это такое? Для того, чтобы получить золотую визу на три года, нужно подать документы, находясь в Испании. Передвижение и направление средств. То есть они хотят знать, откуда деньги, как они передвигаются и куда они направляются. Ну, самое наверхлвешее – это, наверное, требо инвестировать в экономику Испании, купить недвижимость. Пятьсот тысяч евро. по верно. Это самое главное. Самое главное основное требование – это купить объект недвижимости любой. І в апеляції, я думаю, що ми цей вопрос виграємо. Вітаю вас на нашому Ютуб каналі. Я Юрій Рушецький, засновник агенції закордонної нерухомості Деніс Естейт. У нас сьогодні з вами досить цікава тема. Ми сьогодні запросили до нас в Іспанію в наш іспанський офіс. Мою колегу Ксенію Асєєву плахотну вона адвокат, і вона нам сьогодні розкриє детальну тему Golden Visa, Золотої візи в Іспанії. На цю тему ми якраз поговоримо в цьому випуску. Буде дуже цікаво, кому цікавить тема ВНЖ в лапках. Ми сьогодні її розберемо по кісточках. Ксенія, вітаю тебе в нашому офісі в Аліканте. Декілька слів скаже за те себе за свій досвід. Я знаю, що ти сама родом з України, але ти тут і навчалася в Аліканде, тут закінчила юрфак в Мадридському університеті в Мадридськом філіал Ельч Мадридському університеті. Що я можу сказати? Я адвокат и я професіональний брокер. Я состою в двох колегіях в колегії адвокатів города Ріуэль, і рані, ще до того, як вступить в колегію адвокатів, я стала профессиональным риэлтором, то есть API по-испански. Опыт работы у меня очень большой, связанный с миграционным правом, с недвижимостью и, соответственно, сейчас уже другие направления адвокатской деятельности. Ну как раз нерухомость и миграции, прав, у нас очень тесно переплетается. Спасибо. Очень сильно пересекается, ты абсолютно прав. Очень много подводных камней, поэтому, конечно, вообще что я хотела сказать, что молодцы вы, что обучаете людей своих. То есть э, приглашаете юристов для того, чтобы обучать персонал, это очень круто, потому что от этого зависит качество вашей работы. То есть должна признаться, что я вот, э, это э, такой опыт важный, потому что потом люди покупают, и они знают, что они покупают у профессионалов. Це дійсно дуже важливо. Я ще додам до слів Ксенії. У нас сьогодні ще заплановано навчання нашого персоналу, наших брокерів щодо юридичних моментів, оформлення нерухомості в Іспанії і щодо міграційного законодавства в цілому для українців. Тому ми сьогодні проговоримо ще це окремо ще з брокерами. Ну, питання У нас сьогодні, да, звичайно, саме найважливіше це Голден Віза. Що це таке? Кто его может отримать? Если честно, я вот, вот здесь, скорее ну. всего, я ошиблась. Мой прогноз был, что ее не отменят. Я просто у меня было понимание, что это настолько невыгодно Испании отменить в связи с огромным количеством налогов, которые приносят покупка таких объектов. То есть для меня было удивлением. Вот я специально его привезла, скачала это проект, законопроект, который подали уже 24 мая секретарь, генеральный секретарь Конгресса депутатов, депутатов э, с интересным именем Элола Оласо, Фернандо Галиндо Элола Оласо, смешные имена здесь. В общем, здесь мотивация сама э, закона говорит о том, что э, в связи с тем, что действует этот закон, э, это влияет на уровень инфляции и из-за из-за этого поднялись цены на жилье и из-за действия этого закона Рядовой испанец или там, иностранец не может получить доступа к жилью, не может купить, потому что цены завышены. Это одна из причин, по которой хотят отменить. Вторая причина – происхождение средств. Якобы, хотя я с этим совершенно не согласна, якобы нет контроля происхождения, передвижения, перемещения средств. То есть здесь по закону о предотвращении отбеливания капиталов и финансирования терроризмов нужно показать, Раньше это было происхождение средств, а сейчас это происхождение, передвижение и направление средств. То есть они хотят знать, откуда деньги, как они передвигаются и куда они направляются. То есть сейчас жесткий, контроль... фильм мониторинг уже жесткий в Испании. Да, поэтому да. я понять не могу, почему они пишут, что здесь нет контроля. Для того, чтобы произ... произвести покупку, для того, чтобы вы знаете прекрасно это, для того, чтобы оформить сделку, столько фильтров мы проходим. И адвокаты, и банковские работники. У тебя требуют документы о прохождении средств вообще там за последние годы. Но в Индии этот закон фактически за 2011 год, так, в Индии? 13 -го. С 13 -го. Осень 13 -го года, да. И я, насколько я читал информацию, что всего выдано только 5 тысяч золотых виз за этот период. Но это ну, ну, не какая-то я... глобальная... Я тоже, из... я, я не вижу никакого смысла. У меня было ощущение, когда Педро Санчес объявил, что хочет отменить закон, у меня было ощущение, что это просто э, такая мулька закидывает, чтобы наоборот люди срочно начали покупать. И на самом деле заявлений очень много. Пошли люди, поток, потому что все говорят о том, запрыгивайте скорее в последний поезд. Но, прочитав э, вот этот законопроект, они говорят о том, что они убирают полностью недвижимость, как... Э, мотив для получения этой этой резиденции оставляют только средства то есть 2000 2002 и хорошо бы 2 миллиона евро в государственные облигации или миллион в долевое участие акции испанских компаний или на депозитный счет это совсем суммы, чем 500 для так. нерухомости. А по срокам? Что mm. по срокам у нас? Сколько мы еще имеем часу? Мы не знаем об этом. пока что не Я думаю, что до конца года будет решение принято. И я не уверена, я все еще сомневаюсь, что его примут в первом рассмотрении. Ну, однозначно, кто разведает золотую визу в Испанию, визу инвестора, то ну, треба, треба задуматься уже зараз. Но у нас здесь возникает, ну, здесь, что важно, что, во-первых, вы можете, все еще, да, закон действует, и если вы подаете, даже если у вас там э, не хватает каких-то, может быть, документов, то есть у меня есть люди, которые э, еще не, до, не зарегистрировались, мы все равно подаем. Потому что мы, во-первых, можем доподать еще документы, во-вторых, мы можем оспаривать эти решения и Людям выдадут задним числом. Ну. Вот поэтому есть смысл, если кто-то вкладывает деньги, сейчас есть смысл еще заскочить. За золотую визу, что это такое? Что она дает, золотая виза? Какие ее плюсы? тоже масса плюсов, это примерно как временная защита, в том смысле, что сразу с правом на работу, сразу выдается на три года, не обязывает тебя здесь проживать, ты можешь не заявлять себя налоговым резидентом, то есть это прям очень удобная карточка, тархета, и она продлевается сразу на пять лет. Здесь вопрос, если этот закон отменят, не, не отменят, изменят, что будет с теми, кто уже получил но по всей видимости нужно будет переходить либо на оседлость, оседлость, которая по собственным средствам, потому что у людей уже есть жилье, у людей есть. Единственное, что там нужно проходить собеседование, но будет изменение закона Лейда странхерия скоро, и там предусматривают э, возможность убрать собеседование, то есть не нужно будет собеседование проходить и показывать, что ты интегрировался в плане языковом. Окей. это очень большой плюс какие умовы завет меня золотые визы что потребно для того чтобы получить золотую визу на три года нужно подать документы находясь в испании то есть угу. вы можете находиться в любой части испании мы это делаем все сами не нужно технически приходить ни в какой там офис никуда вы предоставляете весь пакет документов мы это подаем онлайн и в течение 20 рабочих дней вам выдают решение Подготовить нужно примерно те же документы. Мы ранее не сказали про справку о несудимости. Практически для всех э, видов ВНЖ нужно предоставить справку о несудимости из страны, где ты проживал последние пять лет. Ну самое наверняка это, тысяч, наверное, треба инвестировать в экономику Испании, купить на 500 тысяч евро. Совершенно верно. Это самое главное. Самое главное основное требование – это купить объект недвижимости любой. Это может быть аграрная какая-нибудь территория, это может быть лесополоса, кусочек, есть и такие заявки, это могут быть гаражи, это может быть паркинг, любой вид недвижимого имущества. Ну и, естественно, виллы, квартиры, которые потом вы можете сдавать. Ну, и сдавать это может не один объект, это а может быть несколько объектов, правильно? Можно одном, хоть жить, и еще сдавать совершенно в совершенно верно, да. Oh. Без ипотеки, либо ипотека только на часть превышающую 500 тысяч, то есть ты должен 500 тысяч вложить вложить собственных средств. Ну, мы так проходим. Но у меня да, есть дальше. у меня есть кейс, где человек получил кредитование в другой стране и за эти деньги купил здесь конкретно Но, все равно меня... Все деньги зашли из иншего банку, да, страны, да? да. э, да. зашли в на испанского банку так. в Испании. Так. Ну, у нас була така Нови ситуація, ще. до речі, uh -huh. з іпотекою, коли клієнт купував об'єкт майже під мільйон євро, uh -huh. але при цьому брав ще іпотеку. Uh -huh. Але свої власні кошти так відносив дійсно більше 500 тисяч, і в такому випадку те, теж йому дали золоту візу. Плюс налоги. 500 тисяч, плюс Так, да, Плюс податки. Uh -huh. ну, якби тут, в принципі, все зрозуміло з голим візою. То знову ж таки можу сказати, хто цікавиться візою, хто має таку можливість. Ну, дійсно, на сьогодні в Європейському Союзі це фактично одна Іспанія залишилась, хто за, за інвестиції, mm -hmm. яка да, країна за інвестиції надає е, Венже? У нас остаються в цьому ж законі варіанти, крім денег, живих денег, ще бізнес-проекти, де немає мінімуму. И максимум. Знаю, это твоя фишка. Расскажи да, за бизнес-проект. Там есть варианты просто здесь открыть. У меня сейчас есть кейс: люди на Майорке открыли кафе. Просто они ну, даже как бы в режиме онлайн контролируют работу, наладили бизнес. Такие случаи есть. То есть вы, здесь можно открыть бизнес, если ты создаешь рабочие места и этот бизнес интересен конкретной географической зоне. можна тоже получить вот такую же Golden Visa. І не має значення, на яку суму дати цей бізнес? Там немає мінімуму. Якщо ти э, створюєш робочі місця, там важливий бізнес-план. Це все робимо. Грамотно составлений бізнес-план. Окей, кому цікаво, э... Ксения, она эти все эти вопросы решает, мы тесно сотрудничаем с Деннис Эстейт, сотрудничаем с нашей компанией. Так что спасибо тебе за эти ответы, достаточно все было Вам глубоко. Вам спасибо за, за приглашение. Да, добавить нужно еще очень важный момент. Если вы планируете подаваться на Golden визу, не нужно идти во временную защиту. Потому что если... чуть не пропустила, этот момент, очень важный. Очень важный. Потому что если сейчас в прошлом году давали, а в этом году отказывают, начали отказывать. У меня конкретно пять отказов, но мы знали, на что шли. Люди тем не менее мы про, про, простроили стратегию, мы отказались от временной защиты, подали, не прошло, подали апелляцию, сейчас ждем, сейчас в апелляции. Я думаю, мы в любом случае добь, добьемся. Причем пять человек совершенно в одинаковой ситуации. Мы в один день отказывались от временной защиты все вместе, гурьбой. Одинаково, а отказы разные. Видимо, на разных столах лежали дела. Разная мотивация от, отказа. И в апелляции, я думаю, что мы этот вопрос выиграем. Дело. Но если уже в планах есть, вначале пробуйте Golden Visa, а потом уже временную защиту, если вдруг по какой-то причине успеют ее отменить. Да, важливий Понятно. момент, да, бо хто про це думає, тоді да, дійсно не отримуєте тимчасовий захист. Uh -huh. Ще знаєш, яке питання дуже часто задають. Так uh -huh. як, як ми в компанії ми в основному продаємо нерухомість від забудовника, це первинний ринок, так? Uh -huh. І первинний ти теж знаєш, тут є розсрочка. Так? Тобто ти uh -huh. вносиш якусь першу uh -huh. суму, да, об'єкт будується. Ну, в цьому випадку Тоже можна не отримаєш чи можна отримати? Можна Розкажи, отримати тільки на 6 місяців, якщо об'єкт ще не здав. можно сделать, получить Golden визу первую на 6 месяцев, потом уже продлить. То есть нужно смотреть, во-первых, застройщик должен подписать договор резервный в нотариусе, зарегистрировать. Не все на это идут, но я знаю, что вы работаете с серьезными застройщиками, я думаю, что с ними можно договариваться. То есть у меня есть такие кейсы. Если договор Arras резервный или компровента оформляется в нотариусе, сразу на начальной стадии, То можна отримати на полгода, а потім продлитися. І це теж хороший варіант, якщо ще не здасть об'єкт в експлуатацію. Ну, да, Щоб так. запригнути туди, потім уже... а потім продовжити. Тобто mm -hmm. то у нас от, там, клієнт купує, наприклад, два mm -hmm. да, по 250 тисяч євро. Забудовника е перший внесок там, 30%. Тобто mm -hmm. клієнт оплачує 30% перший внесок, mm -hmm. а далі він е свій інвестиційний договір підписує нотаріусу, так ти сказала, mm -hmm. так. І він, з цими документами вже там, з твоєю допомогою може так. подаватися на Golden Угу. Mm -hmm. Але на 6 місяців, так. І продовжувати платити, як би Совершенно верно. Так. Класний момент. Це буде цікаво для наших клієнтів, хто дійсно розглядає тільки об'єкти, які ще будуються, бо насправді зараз не так багато хороших об'єктів побудованих, нових. Так, mm, да, це, це класний момент. Сеня, спасибі Раз. тобі за це інтерв'ю, спасибі Вам відповіді масіна? на ці питання. <світ> Було приємно з тобою, як завжди, поспілкуватися і працювати. Мені також. дякую. Кому цікаво, послуги юридичні в сфері міграційного права в Іспанії, звертайтесь до нас. Ми, компанія Dance Estate, ми займаємося не тільки нерухомістю, а звичайно, і всім переліком можливого сервісу. Тому що не одна тільки нерухомість. Як там би не хотіли українські Путь нерухомістю в Іспанії, звичайно, виникають інші питання. Будемо ці питання спільно з нашими юристами вирішувати. Дякую, що були з нами, і до зустрічі на нашому youtube каналі.